Я вітаю глядачів каналу Миколаїв. Це програма розмови на тему Я Тетяна Мілякіна. І як завжди, по четвергах ми ведемо розмову на тему аматорського мистецтва як можливості творчої особистості реалізувати проявити себе. Сьогодні на студії гість будемо говорити про фестивальний рух у Миколаєві. Я хочу представити Олена Вітовець, керівник всеукраїнського дитячого фестивалю Кроки до зірок та керівник дитячої вокальної студії Домісоль та Палацу творчості учнів. Дякую, пані Олена, що ви сьогодні в нашій студії спілкуєтеся зі мною, з нашими глядачами. Тема цікава: дитяча творчість, фестивалі, кроки до зірок». І зараз, аби наші глядачі зрозуміли, власне, про що йде мова, я пропоную подивитися такий невеличкий відеомікс, фрагменти з цього фестивалю. Прошу! Бачили зараз фрагменти кроки до зірок фестивалю. Це цього року, так? Да, это в этом году проходить. Як народилася ідея його створити? Ідея родилась уже давно. Потому что наш город очень большой, творческий, да. Мы знаем, что у нас очень много выходцев артистов, певцов, но фестивалей, к сожалению, очень мало. Наши дети хотят принимать участие в фестивалях, но не каждый может сейчас в тяжелое время. У сублива детячих, напевно, да. Фестивали? Да, не каждый фестиваль. может выехать на фестиваль. Это очень затратно, скажем так. Поэтому я решила сделать такой яркий фестиваль. Естественно, мы взяли сцену русского драматического театра. Вот фестиваль уже второй год. У нас участников много прибавляется и прибавляется, скажем так, талантливых детей со всей Украины. В этом году принимали у нас участие и Херсон, и Кривой Рог, и Киев, э, Ужгород, то есть такая хорошая часть Украины. Э, детки все остались довольны. Получили море удовольствия и позитива, потому что э, прежде чем сделать такой фестиваль масштабный, мне хотелось порадовать наших детей, подарками, красивыми кубками и так далее. Поэтому я искала конечно же спонсоров и меценатов в поддержку. И спасибо хочу сказать огромное, что есть такие люди в наше время они помогли нам. И наш фестиваль получился очень ярким и все остались довольны. Кто оценивал детей их творчество? По каких вековых номинациях категориях и по каких номинациях отбывался конкурс? Возрастная категория у нас была от 5 до 25 лет. 5, 5, 8, 8, 10, 10, 12, 12, 14, 14, 18 и дальше взрослая категория. Значит, у нас была номинация всесторонняя, вокал, хореография, театральное искусство. Принимала очень много разных коллективов. Также жюри у нас были заслуженные. Скажем так, Сталина Васильевна Логошняк, Uh, у нас был Пахомов Анатолий Викторович, который принимал участие в «Украине мои таланты», стал полуфиналистом. Uh, преподаватели по вокалу тоже были и я, и из Киева. Также у нас были хореографические доценты Светлана Васильевна Леоненко. Она всегда у нас сидит. Очень такой человек метр. Иногда сидит Людмила Алексеевна Головащенко, тоже такой метр по вокалу. То есть все были заслуженные, все, все смотрели на исполнение, на творческий потенциал, на костюмы, то, что очень важно да, для артиста и uh -huh. начинающего. И старались, чтобы все остались довольны, раздали всем хорошие первые, вторые премии. Третьих у нас практически uh -huh. не было. А насколько прискипливо оценивали якость выполнения работы? Ну, всегда хочется, чтобы ребенок, если выбрал путь артиста, да, вокалиста или хореографа, то с детства, с юных лет он должен смотреть, как себя показать, как себя подать. Поэтому всегда мы смотрим на школу, на, на, на школу преподавания вокала, хореографии. Обязательно смотрят они на костюмы, на поведение на сцене, как ребенок себя держит. Потом в сумму собираются суммарно все баллы. И, естественно, уже дают лауреата или дипломанта. Но в основном у нас дети очень сильные, что третьих премий всегда мало. Ви можете визначити якусь певну особливість цього конкурсу? А мож, можливо, якщо вона ще не сформувалася, то якою б хотел бы быть, их особенность конкурса видите. в том, что в дальнейшем все лауреаты, дети, да, мы занимаемся их продвижением, то есть раскруткой. Мы их стараемся приглашать, возить на кастинги на телешоу, проекты на разные, создавать. И Вот у нас сейчас создаются клипы, продюсерский центр, потому что я являюсь руководителем коллектива эстрадной песни. Но в этом году я создала детский продюсерский центр первый в городе Николаеве. То есть все детки, пришедшие к нам, в основном пока что это вокалисты, но планируется и хореографическую сделать группу, то мы занимаемся своими детьми. Мы собираем команду, мы работаем с детьми, выбираем репертуар, а потом мы возим их на телешоу-проекты, чтобы дети могли показать свои способности, и, естественно, осуществить их мечту, чтобы они притронулись к этой мечте. Может, кто-то из них и пройдет и станет будущей звездочкой. То есть мы занимаемся жизнью своих воспитанников и тех детей, кто приезжает к нам. Мы их не оставляли, не оставляем, поучаствовали и забыли за детей. То есть мы постоянно их рекламируем и в газетах, и в проектах, и в теле каких-то передачах. Спасибо, кстати, вам, потому что очень часто поддерживаете наших деток. То есть дети у нас, скажем так, известные личности, они работают над собой и растут. Какие школы представлены Миколаевские? Николаевские школы, значит, у нас хореография была Viva Dance, коллектив танцевальный, там очень маленькие малыши, ну, они всегда вы выступают. Властные. Виктория Данс, очень сильная школа хореографическая, именно бально-спортивная. Значит, у нас принимает участие из Николаева Алиски, народный коллектив. Потом у нас очень много, их сейчас все перемешалось, mm -hmm. очень много коллективов, но в основном... Почему-то наши николаевские хореографические коллективы любят путешествовать и ездить в другие города. У нас в основном приезжает Херсон, и приезжает к нам город Киев. Это такие Так вот то николаевские вот... выезжают, а до нас да, приезжают. Да, да, да. Вот есть стабильные хореографические коллективы, Гламур очень прекрасный коллектив. Угу. Вот. Но ну, они всегда меняются, если те есть, других нет, и наоборот. То есть они любят путешествовать, скажем так. Угу. Еще давайте подивимся на величкий фрагмент этого фестиваля. Bye. Фестиваль Кроки до зірок ну, я так бачила, що ви своїх дітей да, на сцені побачила да. у цьому виступі, також були ваші дітки з студії. Для педагога також, напевно, важлива участь дітей у фестивалі, аби бачити і надбання, можливо, і помилки десь, і бачити певні напрямки, рух, в якому рухатися далі напрямку. Для мене це дуже важливо, щоб побачити свою роботу, роботу своїх дітей, як вони ростуть. Мы очень часто принимаем участие в фестивалях и ездим по всей Украине. Но когда проходит мой фестиваль, мне всегда это для меня это сложнее, чтобы мои дети показали уровень, скажем так, да, школы, потому что школы приезжают очень серьезные из города Херсона, сильные вокалисты. И поэтому у нас всегда идет как бы полемика, деление мест. Скажем так, я всегда даю преимущество чужим детям. Вот. Но, а члены жюри иногда бывают, говорят, что наши дети Николаевские сильнее, поэтому стараемся всегда держать уровень. Угу. С какими с композитором працюете? С кем працюете? Работаем с такими композиторами, как Виктор Владимирович Герасимов, Леонид Иванович Папернацкий уже очень много лет еще. Я когда пела, начинала, я работаю с ними до сих пор, это мэтры, с Юрием Репчинским. Вот. А сейчас мы наладили связь с молодым композитором, но очень известным Виталием Волкмором. И надеемся, что в дальнейшем у нас будут очень такие интересные произведения в исполнении именно детей, потому что он пишет для взрослых. Скажем так, это эксперимент. Да, угу. До вас, напевно, ближайшее выполнение вокальное. Каким оно должно быть сегодня с современным мистецтво, детское искусство? Какие задания выполнять? Вокаль, вокалист должен быть развит всесторонне. Я думаю, это и джаз, и эстрада, и опера. Если человек выбирает этот путь, быть вокалистом, то он должен работать и проходить все школы вокала, и академическую, и эстрадную и так далее. Чтобы человек получал базу, я стараюсь давать детям такие сложные распевки, как и джазовые. Вот мы сегодня видели угу. джазовое исполнение. И развивать украинскую культуру обязательно. То, что сейчас нужно и важно для наших детей в наше время. Поэтому база школы, я получила очень сильную, скажем так, базу. Да, у меня было два разных преподавателя вокала. Это Головащенко Людмила Алексеевна и Наталья Медведева, которая сейчас в Киеве. Благодаря ей как бы я получила такую сильную школу. Поэтому стараюсь своим детям да, все самое лучшее. И знаю ключи каждому своему ученику. Кто на что горазд. Это очень вышло. Ви до нас прийшли. У вас є напевне також інформаційний привід для спілкування. Нещодавно відбулося нагородження до дня конституції. Вам було присвоєно почесне звання «Заслужений діяч естрадного мистецтва України, власне, ось свідоцтво. Що для вас ця нагорода? Ця награда для мене має дуже велике значення. Я цього йшла 15 творчих років, скажем так. Очень много лет пела сама в юности, мечтала стать известным исполнителем, но в то время это было намного сложнее, финансово и так далее. Но работая, продолжая работать после того, как я закончила институт, родила ребенка, как для, для женщины самое главное ⁇ это стать матерью. После этого я решила продолжить дело и стать преподавателем, дать детям то, что умею я. И ну, эту работу наблюдали, мы очень много ездили на творческие вечера в город Киев. То есть мы постоянно работаем, даже имея отпуск, у меня отпуска нет. Мы постоянно с детьми работаем и гастролируем. И вот Ассоциация деятелей искусств Украины в городе Киеве сделали мне такой приятный подарок. К 35-летию я получила звание заслуженного деятеля Украины. Это звание дает для меня очень многое. Это дальнейший шаг еще к еще большему развитию, скажем так, и работы над собой. А как бы такие что... дети восприняли эти награды? Все были mm -hmm. очень рады, довольны, группа поддержки поехала со мной огромной, Они меня все поддерживали, mm -hmm. особенно когда награждали. Детки, радость в их глазах, это дает большой стимул для педагога. В Паласе творчества учеников сколько таких вокальных студий существует? Вокальная студия «Наша домисолька» именно эстрадная вокала одна. Есть еще коллектив «Парус», но это вокальная студия более академического направления. Больше нет студии пока что. А, Наибольшие планы, какие у Вас? Я знаю, Вы берете участие в конкурсе, так? проект, великий да, проект. Да. Расскажите про это. В этом году творческий год для меня очень и 1 июня в этом году объявили такой интересный проект на участие на должность художественного руководителя муниципального театра студии. И я решила твердо принять в нем участие, так как я чувствую в себе творческий потенциал, силы. Мне хотелось бы поднять культуру нашего города Николаева, имея муниципальный театр. В городе Николаеве. Мне хотелось бы, чтобы наш город знала вся Украина. Мне, мне хочется ставить детские мюзиклы, музыкальные пьесы, писать для детей песни, чтобы наши дети мечтали попасть в театр и у нас был конкурсный набор, чтобы, проходя мимо этого здания, дети знали, что у нас существует такой красивый театр, в нем работает профессиональная команда, которая готова, и я чувствую в себе силы, и хочется сделать для города намного больше. А как сделать так, чтобы молодь не лише там компьютеры, телефоны, А дійсно йшла до театрів, дійсно цікавилася музичним мистецтвом, хореографічним мистецтвом. Ви як педагог бачите в цьому? В чому можливо, недопрацювання йдуть батьків, колективів творчих? В чому? Ну, родители, наверное, в том, что сейчас очень сложное время, родители стараются все работать, да, чтобы дать детям самое лучшее. Педагоги должны заинтересовывать детей, и ребенок, приходя в кружок, должен чувствовать интерес, он должен видеть, что есть перспектива развития, что, что преподавателю не все равно, что ребенок пришел, отпел, танцевал, ушел домой, и на этом все закончилось. Мои детки, приходя ко мне в студию, мы работаем вместе. Вот эти шоу, телепроекты, они очень заинтересовывают их когда мы ездим в Киев, то они общаются с продюсерами, видят артистов, им становится интересно, они хотят работать над собой. То есть мы очень дружим, мы общаемся с семьями, у нас такой дружный командный состав, то есть мы выезжаем на фестивали, мы, мы семья. Коллектив Домисолька это семья. Поэтому дети, приходя сюда, хотят приходить в коллектив, тянутся, дружат друг с другом. Поэтому я считаю, что у нас очень интересно. Кстати, я хотела бы пригласить всех жителей юной города Николаева в коллектив эстрадной Песни до Солька», городской дворец творчества учащихся. Мы ждем всех талантливых деток, начиная от 5 до 15 так, лет. Так на, с осени начинаются. Да? Занятия с осени, да, но в конце августа у нас всегда проходит день открытых дверей. И мы набираем детей. Тогда, бывают приходят такие самородки к нам, вот, угу. да, которых жалко бывает по всяким, ну, случается всякое, уехал в другой город или еще что-то, очень жалко прощаться с такими детьми. Или финансово родители не могут обеспечить ребенка, чтобы пошить красивый костюм и так далее. Ну, мы стараемся удерживать детей и надеемся, что... Так, им на эстраде тоже важно, за, да? например, костюмы и фонограмма. Это, да, у нас очень такой... требование высокое в коллективе, мы шьем красивые костюмы, мы пишем дорогие фонограммы, потому что приезжая на творческий вечер композитора, там нужна фонограмма плюс. Не каждый ребенок может себе позволить. Но мы стараемся искать выход из положения. У нас очень много малообеспеченных деток. До речи, в да. фестивале так же, так вы не уникаете социальной и... Да, у нас очень много высот. детей угу. малообеспеченных семей и семья воинов АТО у нас есть дети семьи. Поэтому они у нас принимают бесплатное участие, получают подарки, получают очень много всего интересного и приезжают к нам с радостью еще раз. Ви сказали берете участь, їздити по шоу. Але шоу це певна картинка, аби глядача зацікавити. Да. Там все красиво. Діти побачать все красиво, все начебто просто. Але мистецтво це праця, да. це талант, поєднання з працею. Як потім діти себе відчувають, коли стикаються з цим, що треба працювати? На тивке красивая картинка. Дети есть разные, скажем так. И дети, которые более слабого характера, они бросают вокал, бросают хореографию и уходят. А сильные дети, которые хотят стать действительно, выбрали путь вокалиста, они работают над собой, потому что это очень тяжелый труд. Попасть в шоу очень сложно, мы знаем, да. Но приезжая на это шоу, она дает очень много. Это обмен опытом. Продюсеры подсказывают, на правильном ли мы пути подсказывают, мы советуемся по музыкальному репертуару, по костюмам, по поведению, по имиджу. Поэтому для детей это очень важно. Даже если ребенок не проходит в шоу, на следующий год он, который хочет ребенок попасть в это шоу, он работает над собой, старается. Вот у нас в том году многие не попали на проект «Голос дети». В этом году уже мой сын и еще одна девочка прошли к продюсерам, да, к Руслану квинти И сейчас мы ждем звонка на «Голос дети». Поэтому есть всегда... Если цель перед ребенком, можно и в компьютер поиграть, и на улице в мяч поиграть, но если ребенок творческий, он будет работать над собой. Обязательно. Знаю сама по себе. Ревень, вы назвали шоу там «Голос Украины», не будем створивать рекламу, да, но да, да. ревень, там встречаются дети из Украины. Как наши детки Есть дети очень сильные, наши тоже как бы сильные, mm -hmm. у нас вообще юг Украины сильный, да, вокальный, и Николаев, Одесса и Херсон. Детей очень много сильных. Сейчас это, скажем так, каждый год набирает это шоу оборотов, и сложнее и сложнее бороться и попасть в это шоу. Но они приезжают туда, они общаются, друг с другом, они обмениваются телефонами, мы приезжаем э, и обмениваемся опытами к ним в школу, они приезжают к нам в коллектив, то есть я считаю, что обмен опытом это... Расчарование добывая? Есть, которые детки рас, раз, ну, да, расстраиваются, mm -hmm. огорчаются, но проходит небольшое время, я общаюсь с ними, объясняю, что для того, чтобы стать известным человеком, нужно очень много работать, это очень тяжелый труд. Они успокаиваются, забывают и начинают работать над собой а вот стати стать стати відомою людиною, Людиновичем, может просто быть Людина, яка занимается своей улюбленою справою Да, это тоже, то есть каждый человек выбирает, что он хочет, скажем так. Мы формируем в детях любовь к нашей украинской культуре, развиваем их творческие способности. Может в дальнейшем этот человек станет кем-то другим, но он получит это детство, это прекрасное детство, когда он ездил с друзьями, гастролировал, да и ему будет что вспомнить. Я считаю, что это мир детства, и это самое главное для ребенка. Станет он звездой или не станет, но у него будет что вспомнить. Нажимаем заканчивать и нашу размову. Буквально хвилина на две. бы вы бачите фестиваль? Фестиваль хотела бы видеть масштабным, чтобы к нам приезжало еще больше детей. Хотелось бы детям помогать. То, что я и делаю, я помогаю деткам показывать их нашей Украине, что у нас есть такие таланты. Что бы еще хотелось по фестивалю, чтобы о нем знали. А для того, чтобы его знали, мы должны Прославлять наш город Николаев, и ну, у нас должен быть очень высокий уровень. Поэтому я буду стараться прилагать все усилия для этого, чтобы наш фестиваль стал масштабным и его знали во всей Украине. Не просто материально, так очень что тяжело. уже такие заходы. Очень тяжело. Очень много средств идет личных, скажем так, mm -hmm. да, и поиск спонсоров и меценатов. Спасибо еще раз им огромное. Есть люди, которые помогают, но к сожалению, пока что хотелось бы, чтобы помогал город. Для таких Влада, фестивалей, так? да. Угу. Потому что пока никакой поддержки нет. Сколько они не обращались, к сожалению, пока не реагируют на этот вопрос. Что ж, будем надеяться все-таки на краще, что вы займете свою нишу вот, в фестивальном русе, и дитки будут займать лидирующие позиции Ну, якщо не переможуть, то напевно таке гасло головне не перемога, а участь да. і бажання досягти своєї мети. Я вам дякую за участь у нашій програмі. Дякую вам. Вам, шановні глядачі, за увагу. Це була програма «Розмова на тему. На все добре.